Національна демократична партія України регулярно допомагає українським захисникам у зоні АТО. Днями активісти партії спільно з волонтерською групою передали бійцям 44-го артилерійського батальйону необхідні речі. Ми продовжуємо оказувати підтримку і допомогу нашим військовим. Мы в интернете, на сайте нашли волонтерскую группу помощи 44-й арт-бригаде. Ребята возят им помощь. Вот. И мы приняли решение тоже включиться и через этих ребят передать вот. нашу помощь для военных. На сегодняшний день есть большая потребность в форме, так как Министерство обороны пока не обеспечивает формы. Ну, это средства связи, приборы непосредственно наша бригада 44 -я. это э, средства связи тепловизоры потому что э, ребятам нужны глаза они артиллеристы и ночью дальномеры бинокли ну, ну и бытовые обычные потребности это чай кофе как обычно влажные салфетки обязательно ребята профессионалы они просят именно непосредственно то что необходимо для выполнения боевых задач мы Передали снова буржуйку, печку, которую мы изготавливаем, вот наладили изготовление у нас производства. Передали карематы, передали карематы-сидушки, передали посуду, вот, передали автодетали для ремонта автомобилей, передали книги, передали памятки бойцу, свечи, ну и многое другое. Призываем не быть безразличными. Вот, у ребят есть страничка. Вот. Помогайте, пожалуйста, потому что нужна помощь нашей. Волонтерская помощь в данный момент э, актуальна, наверное, как никогда, так как э, прошла э, э, демобилизация и э, новая мобилизация и новые волны приходят, новые молодые ребята, которым ну, действительно необходима нужна поддержка. Ситуация сложилась таким образом, что Враг не дремлет, все начинается по-новому, ребята начинают втягиваться обратно в работу, работают, боевой дух поднимается, и ребята держатся молодцы. Мы не будем останавливаться на достигнутом, будем продолжать помогать непосредственно напрямую ребятам или же через такие же волонтерские группы, будем вместе объединяться, потому что ну, если мы не будем объединяться, то мы, наверное, и не победим.